Все мои подписчики моего канала, мой Роман, и сейчас я отправляюсь на дачу. Как видите, что вам мое лицо видно. Мы сейчас отправляемся на дачу, там я буду жарить чучки, все это покажу и все такое, так что сейчас я пока нахожусь в электричке с до Москвы-Курского. Но покажу, что там на Курском, а потом я пересяд на поезд и покажу, что там. Короче, ребят, мы сейчас находимся на Курском. И мы сейчас ждем поезда, который поедет до да. кажется Иерусалимского, да? Да. Да. И впрочем. Самое странное, что я заметил, это на это здание. Там очень странно поставлены вентиляторы. Ну, или какие-то вот эти фигни. Я не знаю, как их назвать. Но они очень странные. Да. Это не вентиляторы, а кондиционеры. Да, кондиционеры. Ну, короче вот это самое было. И сейчас, короче, мы будем ждать отправки. И через несколько секунд мы уже переключимся на поезд. Короче, мы наконец-то сели на поезд. Сейчас мы будем ехать примерно 2 часа. Короче, ребят, мы увидим через тоже секунд 3, но потом, Но я сейчас буду ехать 2 часа. Так что до встречи надо короче, мы сейчас находимся на Новой Иерусалимской, да? Да. И, короче, мы здесь... Мы вообще не должны были сюда поехать, но мы должны были поесть. И мы, короче, не успели на всего что на 5-10 минут до поезда, то нам надо было пересадиться, и, короче... Нам здесь придется торчать примерно 30 минут, ну, 40-30, вот И для вас это не важно, но... Блин, сейчас ты минут, это вообще... Ну и вот. Так что, после вот сообщаю, и сейчас мы уже то до дачи. Прям напрямую. И Не буду записывать, как мы едем туда. <coughs> что? Ба -ба. Сейчас, точек примерно 16... Не знаю, 16.5. Вот столько у меня на время. И сейчас я уже подготовлю курочку. я хорошо помогаю сейчас я вам покажу, как это все делается. Ну, точнее, что -то там жарится и все такое. А, так что еще посмотрим, как там костер горит. Вот костерчик горит. Да, нормально горит. Сейчас тут подожди, когда он сгорится нормально. Так, -с. ну ладно, подожду. Время вперед. А вот и наши куриные шашлычки вкусные. Такие вкусные. Кубе. За штуку 30 рублей даю. За одну эту. Вкусные. Только от них дымит сильно. Да, я их точно пожру. А, кстати, здесь отдельно есть. Где только лук и... А, хотя нет. Здесь еще одна. Это есть. Вот такие вот, короче, дела. Вот я все заснял, так что, ребят, с вами был я, Ахман, не забывайте подписываться, ставить лайки, еще напишите, ребят, понравился ли вам мой влог и все такое, так что с вами был я, Ахман, всем пока!